Вот такие венчики, похожие на вату, можно использовать в качестве трута для разведения огня. Немного соберу их в дорогу. Они очень хорошо и быстро распаливаются. Главное держать их в сухом месте. Ночь прошла относительно спокойно, не считая надоедливых комаров. Вообще здесь в Западном Полесье 3 беды. Комары, муравьи и клещи. Самое опасное... Ночь прошла относительно спокойно, не считая надоедливых комаров. Вообще здесь в Западном Полесье 3 беды. Комары, муравьи и клещи. Самые опасные, конечно, из них клещи. Муравьи активны в основном днем. Комары и днем, и ночью. Ну а клещи утром и вечером.